Надземный переход на Раздольный, что в Орле, ремонтируют. Объект был построен 5 лет назад и пришел в упадок. Главные новости рассказывали о плачевном состоянии сооружения. 2 недели назад стены давно повреждены и разбиты. Люди говорили, что это место облюбовали вандалы, которые нанесли значительный ущерб постройке. В мэрии тогда пообещали, что ремонт будет. Контракт заключен в рамках проекта по реконструкции улично-дорожной сети Орла. Стоимость этих работ составляет порядка 1 100 000 рублей. Заключаются они в том, что будет заменено покрытие, выполнено из сотового поликарбоната, соответственно, и приведение покраской металлических конструкций и приведение его в надлежащее состояние. По словам Олега Минкина, по условиям контракта все работы должны быть выполнены до конца декабря.